Миллионер задал вопрос на арабском, чтобы унизить, но ответ оставил его без слов. В тот день миллионер проснулся раньше своих денег. Это его насторожило. Обычно деньги просыпались первыми, шуршали акциями, звенели уведомлениями банков, шептали процентами. Но сегодня в пентхаусе стояла подозрительная тишина. Даже кофемашина варила кофе как-то неуверенно, будто сомневалась, достоин ли он эспрессо. Миллионера звали Наджиб фон Ротшильд Аль-Смирнов. Он гордился этим именем, потому что никто не понимал, откуда оно взялось, а значит, спорить было бесполезно. Наджиб был человеком особого типа, он умел задавать вопросы так, что людям становилось стыдно за собственное существование. Не потому что вопросы были умные, наоборот, они были простые, но произнесенные с интонацией банковского кредита. В этот день он решил задать главный вопрос. Не миру, не Богу, а одному человеку. Форум назывался пафосно «Будущее человеческого капитала в эпоху сверхденег». На деле это был зал, где люди с дорогими часами обсуждали, почему у других людей нет часов вообще. В первом ряду сидели инвестор, который инвестировал только в себя, коуч, который каучил тишину, женщина, которая кивала, даже когда никто не говорил, и человек без статуса. Про последнего никто ничего не знал. Он просто сидел, без бейджа, без ноутбука, без желания понравиться. Иногда он смотрел в потолок, будто потолок мог ответить быстрее, чем люди. «Кто это?» — шептались вокруг. «Наверное, переводчик. Или чей-то +1. Или ошибка системы». Наджиб заметил его сразу. Миллионеры всегда чувствуют тех, кого нельзя купить. Это как аллергия, неприятно и непонятно. Когда настал его выход, Наджиб поднялся на сцену. Свет упал так, будто прожекторы тоже вложились в его харизму. «Дамы и господа», — сказал он, — «мы много говорим о равенстве. Но давайте будем честны». Он сделал паузу. Пауза была дорогая, не все равны. Легкий смех, одобряющий. Так смеются люди, у которых есть запасной паспорт. Я задам вопрос. 1. На арабском языке. Некоторые напряглись. Кто-то выпрямил спину, хотя не знал зачем. Кто-то мысленно ушел, но тело осталось. Наджиб посмотрел прямо на человека без статуса и произнес. В зале стало холодно, хотя кондиционеры работали на тепло. Смысл был ясен даже без перевода. Если у тебя нет денег, влияния и имени, зачем ты вообще притворяешься, что существуешь? Это был удар, завернутый в экзотику языка. Это было унижение с субтитрами. Люди замерли. Все смотрели на человека без статуса. Он медленно моргнул. Потом еще раз. Будто проверял, не сон ли это. Он понял. Он вообще знает арабский. Может, он сейчас уйдет. Или расплачется. Это было бы неловко. Человек без статуса встал. И в этот момент выяснилось странное. Он не выглядел бедным. Он просто выглядел спокойным. А это редкость, которую не купишь. Он посмотрел на Наджиба и ответил, тоже на арабском. Тишина рухнула на зал, как шкаф с книгами, которые никто не читал. Перевод пришел медленно, по людям, как волна. Потому что для существования не нужно разрешения. Деньги не дают смысла, а молчание иногда честнее любых вопросов. Кто-то сглотнул, кто-то снял очки, чтобы протереть глаза, хотя не плакал. Коуч перестал каучить. Наджиб фон Ротшильд Аль-Смирнов потерял слова, они просто не вышли. Он открыл рот, и ничего. Закрыл, и снова открыл. Как человек, который привык покупать ответы, но впервые столкнулся с возвратом. Начал он, и завис. Человек без статуса продолжил уже по-русски. Вы задали вопрос, чтобы почувствовать себя выше. Это нормально. Люди часто делают это, когда боятся быть на одном уровне. «Кто ты такой?» — выкрикнули из зала. Человек пожал плечами. «Сегодня. Никто». Он сделал шаг к выходу. «Вчера я был переводчиком. Завтра, возможно, стану вопросом. А сейчас я просто человек, который не нуждается в вашем разрешении». Охрана посмотрела на Наджиба. Наджиб не махнул рукой. Он вообще не двигался. Двери закрылись. Форум продолжился. Формально. Кто-то снова начал говорить о будущем. Кто-то листал телефон, но слова звучали пусто, как презентация без смысла. А Наджиб сидел, и впервые в жизни чувствовал себя человеком без статуса.
Потому что один ответ, сказанный на чужом языке, может обнулить все счета, если вопрос был задан не ради истины, а ради унижения. И это был самый дорогой урок в его жизни.